спустился с трассы, проехал первые буераки, где могла быть вода, которая меня не, не пустили бы дальше, но, слава Богу, там смог проскочить, а вот здесь вот попал от последствия косовицы. Трактор обкосил участок поля. Такой остался здесь пятак по центру. Эх, красота какая, ляпота. Вот ради этого только стоило ехать, чтобы увидеть всю эту красоту. Ну и, конечно, впечатляют ровными лодками, рядками уложенные цветы.